Ночью был дождик, и сейчас моросит. Ночь была спокойная. Уже ребята выезжают. Сейчас 8 утра. Второй день мотослета. Сегодня будет покер-ран, так называемый. И может выставка винтажных мотоциклов. Некоторые из них вот уже здесь. Вот Урал ночевал под навесом. Вот, в принципе, что ночевал под навесом, что нет, тут все равно дождь попадал на него. Завелся практически сразу. Я вот боялся, что под вот эти крышки натечет вода. И она вроде какие-то капли есть. Потому что у меня как-то было такое, что натекла вода и искра, в общем, не работала. Коротила на корпус. Я даже видел, как идет искра именно вот по внешней части. Сейчас вроде нормально все. 9 часов утра. Отправляемся на завтрак. Сейчас узнаем, кто еще с нами поедет. Вот, я думаю, человека 4-5 должны к нам присоединиться. I was already awake before the rooster started. How much later did you guys sit around the fire? You hear the shot? I was there till 11. Тут происходит регистрация на покер-ран. Выдают билеты за $10. Вот за теми столиками. А здесь уже можно вытащить карточку и купить майку. Нужно метнуть дротик в карту. И они записывают в паспорт карту, в которую попал. Вот Джо попал в короля. Вот по всем этим точкам, если я сегодня планирую проехать. Вот. В первой точке у меня я попал в туз бубна. Вот их фотографируют. Мотоциклов очень много, несмотря на дождь. Приехало много мотоциклистов. По обоим сторонам улицы. Вот, но некоторые уже начинают выдвигаться по маршруту. То есть участники этого забега вот, должны будут проехать по всем точкам и записать результаты в табличку. Мотоцикл Moto Guzzi с коляской от Урала.
ты, винтажный Харлей с коляской. Даже номер какой-то старый есть. There is a like old license plate. Love that motor. Oh my gosh, you're right. Еще один BMW с коляской. Вот это с нашего лагеря, ребята. Ну, мотоциклы старые, винтажные, трудно запустить. Сейчас перейдем на другую сторону. А какие формы? Which one is it? That one? I don't know. BMW, I think. Дождь почти закончился. О, мопед с коляской. Вообще здорово. How it's even possible? What is this? Vespa? I think this sells it. Ага. I'm gonna go put my helmet on my bike. I'll be right back. Okay. Usually I just start smoking weed. And everything's fun. You're gonna take your time. I'm gonna take my time. Ну, Уралов я пока не видел. Мой единственный представитель пока что на этом острове.
Я хочу снять стекло ветровое, положить его в лагере и поездить по острову без стекла. Вроде уже распогодилось. Вот в этом уголке тоже мотоциклы. А вот и с коляской. Что-то ремонтируют с ключом. Собачка. Мотоцикл Sunbeam, британский, производился с 46 по 54 год. Мне очень интересно, редкий. Вот нужно из пакета вытащить карту, и они отмечают уже. Они отмечают, вот, ставят дырочку. Я вытянул 3 бубна. У меня туз бубна и 3 бубна. Весь покер-ран занимает около 40 миль. О. Вот опять этот мотоцикл Sunbeam. Импровизированная остановка, небольшой паркинг, место отдыха, общения, перекура.
Эта коляска сделана компанией Liberty, которая находилась раньше в Сиэтле. Она уже ушла из бизнеса, и у них они делали 3 вида колясок. Вот одна из них, вот как объяснил мотоциклист. Вот он в коляске. Он не может водить двухколесные мотоциклы, поэтому вот мотоцикл с коляской для него отличный вариант. Харли Дэвидсон. Довольно большая коляска, вместительная. Сзади есть багажник. Ну, сейчас мы отправимся к следующей точке. А мотоциклисты тем временем прибывают. Ух ты, какой выхлоп. Отлично, прибывают. Там надо переднее колесо подкачать немного. Эта Ява 350 кубов была импортирована из Канады компанией Eaton's Road King. Вот так она попала в Штаты. Очень редкая модель здесь. 350 кубов, двухтактная. Так, мотоциклы прибывают. Интересный шлем. Вот очередная остановка на пристани. Стоят яхты. Вроде как немного распогодилось, солнце выглянуло. У меня, значит, попался туз. 2, 3 и 5. Мне не хватает 4. Вот если я вытяну 4, у меня будет флэш, по-моему, называется. Located the spot. There is one, but it's kind of behind us. Well, yeah, I saw the sign. Is it that point? Yes. Вот интересно, что здесь реле регулятор напряжения, и у него свое охлаждение есть. That's better. A lot better now. I feel better.
They definitely did not. Интересно, что здесь 3 рядных цилиндра. What's that? И на каждый цилиндр, На каждый цилиндр идет свой отдельный карбюратор, их тоже 3. И такой продолговатый воздушный фильтр. There's that picture, and then there's a when I Ага. took it out of the garage for the first time. Ага. So for how long it was sitting? 1982 to 2016. Ага. So what is that? 32 years. Вот этот мотоцикл стоял в гараже с 84 до 2016 года. Вот. И как объяснили, At least that's the number I see most often. это Триумф. Either 1100 or Вот, something но like у that. него все еще двигатель остался от BSA, это британский бренд. Вот, и они производили этот мотоцикл только в течение 1 года. Это 1973 год. Ну, мы сейчас тоже уже поедем. I meant to warn you all. They're all live here. 500, yeah. Мы зашли в интересную кафешку. Вот здесь даже какая-то экспозиция есть. Ага, надо будет спросить, здесь что-то какое-то производство было. Это мешки с кофе, я так понял. The Wet Whisker Cafe называется. Гриндин-то здесь перемалывался кофе. О, интересно. So these are coffee trees. Really? Yep. Are these actually? Oh yeah, I see coffee actually. There should be a bean or two in there. Yeah. Yeah. It's coffee bean. Yep. And that's the flowers up above. And that unit in the back corner there that's red, Yeah. that's a 1959 one-bagger coffee roaster from Germany. Over in the corner too is a tiny sample roaster that we've got. That's from 1909, Oh wow. and we use it pretty much every day. Nice. And it still works okay. Oh yeah. That's the one bag. Ага. That's the one bag roaster that he's talking about. One bag. Yeah. I think. And they still use it, right? That's It's- what. Yeah, it's because I mean you can see it's still in use. Ага. Where's fancy Honda? 10 of clubs. 10 of clubs. There you go, sir. Угадайте что, я вытащил 4 пик. Итого у меня туз 2, 3, 4, 5. Это стрит называется. Это последняя точка нашего покер-рана, где все собираются, отмечаются.
финальная точка. Сейчас пойду сдаваться. Да, это бренд Bro Superior, британский бренд. Немножко подтекает маслом, очень старый. Which year is it? How do you I don't think? know. Like 30s? I would guess 30. Something. I would guess 30. But I don't know for sure. The interesting thing about them is that they were kind of ahead of their time, so it's hard to kind of look at it and just judge it based off the year and stuff.
Все, палатка собрана, запакована. Вот здесь ветровое стекло и багажник я оставил на время покер-рана. Сейчас я их прикручиваю на место и еду на розыгрыш призов, который начнется через 45 минут. Вот это звук, а она фильмит, как работает. Я немного опоздал на ивент, я приехал, уже все закончилось. Вот, так что ничего не удалось выиграть. Но я на пути к парому все равно уезжаю. Вот самый последний вскочил на паром, еле успел. Вот. Уже поднимаю трампу. Фу, минута в минуту, как говорится. Это паром на 4:05. Вон кто-то еще. Но уже опоздали ребята. Все, мы отправились. Жаль, что не успел на розыгрыш призов. Но зато успел на паром. Ну, до дома 150 миль. Начал моросить дождик. Так что я сейчас одену дождевик. Осталось 62 мили или почти 2 часа. Вот у меня ноги промокли, ехал в дожде, вот. Весь намок, одел кроссовки, они, конечно, быстро промокли, но зато их удобнее подсовывать под цилиндры, вот, и просушивать. От пальцев тепло идет по всей ноге. Вот в таком положении, собственно. Вот, заправился, под завязку налил. И почему-то сломалась зарядка для телефона. Вот я использую Powerbank. А вот эта вот зарядка от аккумулятора, она почему-то, наверное, водой пропиталась. Может, туда вода попала. Телефон оказался севшим. В общем, у меня на заправке, где я только что заправился, возникла проблема. Сломалась цепочка вот этого вот привода тросиков карбюраторов. Вот, и теперь оттуда они никак не вытаскиваются. Мешает стопор. Я не могу их вообще вытащить и посмотреть, что там. Вот, нужно сейчас, наверное, стянуть проволочкой тросики в такое верхнее положение, чтобы немножко освободилось он, чтобы они вот так вот расслабились, чтобы туда можно было залезть.
Вот я навязал проволочку, которая соединяет цепочку с тросиками. Вот, может будет работать пока временно. Конечно, по шоссе я уже не поеду. В итоге я дома проехал 670 километров.